Приветствую, дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро-дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 9 апреля. Смотрим мы с вами на колоде «Цыганский пасьянс». Все знаки. Начинаю с овнов. Овны, 9 апреля, среда, события дня. Так, смотрим овны, среда. Камешки не взяла, сейчас, секунду. О, видите, как раз не зря за камешками потянулась. Свиток. Первое событие — встреча. Меня попросили называть события сразу. Так что буду вам сразу значение говорить, а потом буду еще повторять. Весы — это сомнения. Сомнения, выбор. Маску нельзя. Бокал. Бокал — это застолье. Застолье, всякие вечеринки, гулянья. Цветочек — исполнение желания. Якорь — остановка где-то надолго, например, на застолье заякорились. Приятная встреча, видите? Ой, толкнула камеру. И есть еще тайная встреча. 2 кольца. Здесь не вижу. Получается, подводим итоги. Что вам выпало на среду? Это деловая рабочая встреча, какая-то тайная встреча, застолье, свидание или приятная встреча, исполнение желания, сложный выбор и якорь, остановка где-то надолго в этот день. В целом, в принципе, все события у вас хорошие. Только выбор может быть какой-то сложный. Так. Благодарю за внимание. Переходим к тельцам. Тельцы, 9 апреля. События дня. Тельцы, среда. Два сердца. Это любовь, романтика. Расческа. Расческа, к сожалению, это неприятность. Дерево. Приглашение. Яблоко, слезы. Может быть, слезы, связанные с неприятностью, а может быть, слезы радости, связанные с любовью, потому что тут 2 события вместе. Еще и колодец. Сильные, глубокие переживания. Скорее всего, это будут слезы нерадости. Горизонталь, вертикаль не нашла. Значит, 5 событий у вас на среду. Первое — это любовь, романтика. Это неприятность, сильные переживания, слезы и приглашения. Вот такие события. Вот есть даже 3 предупреждения, что может произойти какая-то неприятность. Хотя вы можете стать свидетелем неприятности кого-то другого. Так тоже может быть. Но так как у вас выпало переживание, то переживать вы это будете, даже если это будет не ваша ситуация, как свою. Благодарю за внимание, тельцы. И переходим к близнецам.
Близнецы. 9 апреля. События дня. Близнецы. Близнецы. Среда. Угу. Лебедь. Роза. Лебедь — это верность, а роза — это свидание. Ну, какая-то, видите, приятное событие, связанное с личной жизнью у вас будет здесь. Конверт. Конверт — это новости, сообщения. Кстати, и деловой разговор. В деловом разговоре вы можете узнать какую-то информацию, либо что-то получить. Угу. Вижу еще будильник. Предупреждение о том, что вы можете опаздывать. Опаздывать, спешить. Угу. Также есть еще флаг, победа. Скорее всего, победите время. Победа, и здесь нет. Значит, повторяю, что за события выпали. Верность — это гармоничные отношения, даже какое-то событие может указывать в паре. Свидание, приятная встреча. Если у вас отношений нет, то это вполне может быть день знакомства. Значит, дальше у вас будет деловой разговор. Возможно, разговор будет на определенное время назначен. И здесь, видите, карта показывает, что вы можете даже немножко опаздывать. Получение информации, документа, получение чего-то будет в этот день. И победа. Так что я думаю, что этот разговор может для вас хорошо пройти. Такая информация для вас. То есть предупреждением является только будильник для вас на среду. Благодарю за внимание. Перехожу к ракам. Девятое апреля. Раки. События дня. Девятое апреля. Раки. Покажите мне. Что будет у раков в среду? Какие события будут? Угу. Первое событие, что я вижу: маска, обман. Угу. И колодец. Сильное разочарование. Конвертик нельзя. Угу. Еще есть мечи. У вас как будто бы одну ситуацию показывают, конфликт. Значит, здесь не вижу, нет, нет. Нет, и здесь тоже нет. Получается, я нашла 3 события. Первое — это обман. Срываются маски с других людей. Вы узнаете какую-то правду. Глубокое разочарование. Ну, понятно, что вы разочарованы. Вы же не ожидали, что человек вот такой, да, в этой маске. И третье событие — конфликт, выяснение отношений. Ну, я так понимаю, что, опять же, скорее всего,
с тем, кто вас обманывал, и есть, да, вот эта вот ситуация конфликтная. Ну, к сожалению, такие события для вас выпали на среду. Благодарю за внимание, раки. Перехожу я ко львам. Львы, 9 апреля. События дня. Львы, среда. Карта перевернулась. Чемодан, первое событие. Чемодан — это временная разлука, расставание. Яблоко, слезы. Надежда. Ну, надежда на то, что встретимся, увидимся. Или надежда на то, что все пройдет. Неприятность. Ну, к сожалению, у вас тут, видите, одни предупреждения на среду выпали. Ну, последнее событие хорошее. Шарики — это радостные новости. Такая компенсация, да, за эти негативные события. Так, сейчас я еще проверю. Не вижу. Горизонталь, вертикаль я не вижу совпадения. Получается, у вас показывает, что в среду может быть с кем-то временная разлука, расставание, чемодан, слезы, переживания, слезы, надежда. Как говорится, надежда умирает последней. Большая неприятность и хорошие новости. Так что, видите, есть и минусы, и плюсы. Благодарю за внимание. Львы, перехожу я к девам. Так, ну что, девы, смотрим, как пройдет у вас среда, 9 апреля. 9 апреля, среда, события дня. Девы. Что я ничего пока не вижу. Увидела. Первое свиток, первое событие. Дерево. Второе событие. Подсвечник, надежда, третье. Ну и, к сожалению, метла, четвертое. Также нерешенный вопрос есть. Цепь. И здесь не вижу. Значит, что я нашла? Какие события? Деловая встреча, деловая рабочая, приглашение, надежда,
ссора маленькая может быть, но также метла еще может показывать уборку, наведение порядков. И нерешенный вопрос. А давайте посмотрим, где ножницы. Ага, вот. Но видите, между ножницами еще два квадратика, две карты. Поэтому вопрос решится, но может быть не так быстро, как вы бы хотели. Но вот в среду может не решиться какой-то вопрос. Вот такая подсказочка для вас. Хотя надежда, видите, карта говорит, вопрос не решается, но надежда у меня остается. Я понимаю, что этот вопрос будет решен. Такая информация для вас. Благодарю за внимание, девы. Я перехожу к весам. Весы. 9 апреля. События дня. Весы. Первое событие у вас замок. Это открытие секретов, тайн. Это удача, подкова. Удача, везение. Тайная встреча, 2 кольца. Яблоко, слезы. Обман. Тайная встреча, обман. Здесь, видите, либо вы будете кого-то обманывать и в тайне встречаться, либо кто-то будет в тайне встречаться от вас и вас обманывать. Тут может и так проиграться. Но замок показывает, что эта тайна будет открыта. Так что, если вы планируете от кого-то что-то скрыть, скорее всего, что не получится. Или если от вас кто-то что-то планирует скрыть. Болезнь. Так, смотрите, есть еще флаг, это победа. И проверяем горизонталь, вертикаль. Нет, нет, и здесь тоже не вижу. Рассказываю, значит, вам выпали на среду открытие тайны, слезы, удача, везение, ухудшение самочувствия, тайная встреча, обман и победа. Вот такие события интересные. Опять же, не забывайте, что это может быть как от вас, так и в вашу сторону. Да, вот эта тайна, обман, открытие этой тайны. Благодарю за внимание и перехожу к скорпионам. Девятое апреля, скорпионы, события дня. Какие события будут у скорпионов? Покажите мне. Как пройдет их день? Среда, 9 апреля. Угу. Ножницы. Это хорошо. Это решение вопросов. Это змея. Колокольчик. Пустые разговоры.
Горизонталь, вертикаль не вижу совпадения. Получится 3 события нашла для вас. Первое показывает, что в этот день решится какой-то вопрос. Вы знаете, как поставите точку. Ножницы это отрезали и забыли. Дальше с кем-то будет болтовня, пустые разговоры по колокольчику. И также будет встреча, общение, контакт со змеей. Ну, это с человеком, который токсичен, может быть. Допустим, он может вас там обзывать, оскорблять, делать какие-то замечания. Такой вот абьюзер. Но иногда змея может указывать просто на человека по году рождения змея. Допустим, у него такой характер. Он вам ничего плохого не желает и не делает, а просто вот он такой по своей природе. Поэтому это тоже нужно учитывать и не забывать. Так что такие события для вас. Но главное, что решится какой-то вопросик в среду. Благодарю за внимание, Скорпионы. Перехожу к Стрельцам. Стрельцы. 9 апреля. События дня. Стрельцы. Угу. Первое событие. Машина у вас выпала. Дорога. Колодец. Сильные переживания. Может быть, сильные переживания будут с этой дорогой связаны. Цыпленок. Еще одно событие, третье. Победа. Флаг. И нерешенный вопрос. Интересно, что один вопрос не решается, а другой вопрос решается с хорошим результатом. И радость, видите? Радость от победы. Так, сейчас я посмотрю. Горизонталь нет, вертикаль. Ножницы. Решается, да. Все однозначно. Вот этот нерешенный вопрос, который много раз вы пытались решать и не получалось, в среду решится. Выпали ножницы. И выпала рядом победа. Наконец-то, да, вот ваша победа в этом вопросе. От этого и радость. Это вы могли уже много-много месяцев, недель этим заниматься. Так, хорошо, значит, смотрите, что выпало на среду. Поездка, общение с детками, цыпленок, сильные переживания из-за чего-то. Может быть, переживания из-за вот этого вопроса. Да, вот снова вы с ним сталкиваетесь, и есть эти переживания. Но карты говорят, что вопрос решится. Вы поставите точку, и вы победите эту ситуацию. Будет ваша победа, и будет тут же классное, веселое, радостное настроение. Вот такая информация для вас. Наконец-то избавитесь от какой-то долгоиграющей истории. Благодарю за внимание, Стрельцы. Перехожу к Козерогам. Козерожки, 9 апреля. События дня. Так, смотрим, Козерожки, как у вас пройдет среда.
Что я ничего не вижу. Или я пропустила уже где-то. Пока вижу только подсвечник, надежду. Хотя я стараюсь не пропускать. Удача также есть. Подкова. Угу. Подарочек. Удача с подарочком с каким-то. Смотрим, значит, здесь. Угу. Есть ключик по горизонтали. Тоже хорошо. Угу. Сундук есть. Вот видите, не так мало и событий. Вроде бы не выпадало, ничего. А в итоге 5 событий. Получается, у вас в этот день ключ показывает, что день очень важный для вас. Он такой особенный может быть. В этот день перед вами будут открываться многие двери. Ну, вы как бы на все способны. Плюс еще и удача тоже сыграет не последнюю роль. Надежды. У вас, кстати, на этот день есть какие-то надежды. Вы о чем-то надеетесь и думаете, что вы должны что-то сделать. И я думаю, получится по ключику. Подарок и финансы. Сундук показывает деньги, поступления ресурсов, финансов. А подарочек показывает какие-то бонусы, подарки. Может быть, даже получите сверх того, на что рассчитывали. Поэтому, козероги, у вас чудесный день. Очень удачный будет. Благодарю за внимание. Перехожу к водолеям. Девятое апреля. Водолеи. События дня. Угу. Первое событие сразу же сердце. Это друг, друзья, друзья-подружки. Лебедь, верность. Свиток нельзя уже соединить. Шарики. Новости. Колокольчик. Разговоры. Болтовня. Угу, тоже. Молния — это новости в электронном виде. Ну, к сожалению, вот еще есть расческа. Неприятность. Все так было хорошо, на тебе неприятность напоследок. Так, ага, еще есть вот книга по горизонтали. Победа есть, кстати. Ну, здесь нет. В общем, много событий и много хороших, и одно плохое. Получается, в этот день у вас будет общение, встреча с друзьями, посещение госучреждения, казенный дом, гармоничные отношения в паре, позитивные радостные новости, пустые разговоры, победа в работе, в делах, информация, которая приходит в электронном виде, ну там уже в виде смс, письма на почту там, и так далее, и неприятность. Вот это единственный минус. Но опять же, рядом нет событий, видите, пустое поле. Может быть, как вариант, это не ваша неприятность, а чья-то. А вы, допустим, либо помогаете человеку, либо просто это происходит на ваших глазах. Либо, может быть, вы смотрите фильм вечером, там, где герой справляется с какими-то проблемами. Оно так тоже проигрывается. Потому что пассианс — это часто те события, которые мы видим. Не проживаем именно, а видим. Поэтому вот так вот даже победа. Это может быть не наша победа, а мы, например, смотрели
там, не знаю, какое-нибудь соревнование в этот день, там, фехтование, не знаю, там, бокс, еще что-нибудь. Мы видим, как кто-то победил. Так что вот такая вот информация для вас, Водолей. Благодарю за внимание. И переходим дальше к рыбкам. Остались у нас только рыбки. Так, о, рыбки перевернулись. Уплывают уже от меня. 9 апреля. Рыбы. События дня. 9 апреля. Рыбы. Угу. Первое, что я вижу, это подарок. Либо еще здесь есть вариант. Смотрите, видите, можно книгу соединить. Вот что вы увидели первым? Подарок или книгу? Если подарок, значит будет подарок. Если книга, значит госучреждение проиграется. Успех уже нельзя соединить. Удача. Угу. Нерешенный вопрос, к сожалению. Ага, нерешенный вопрос решится. Это хорошо, если ножницы выпадают вместе с цепочкой, особенно рядом. И, скорее всего, здесь не последнюю роль сыграет удача в решении этого вопроса. Ну да, и ключ, видите. Умение найти выход, подобрать ключик к нужной двери. Появление этого ключика. Возможно, до этого момента у вас ключика не было, а в среду он появится. И поэтому вот этот вопрос решается. Например, там нашли нужного специалиста. Змея нельзя. Конверт нельзя. Получается, в этот день, возможно, вы получите какой-то подарочек, бонус. День будет очень удачный для вас, Подкова. Вопрос, который долгое время не решался, вы могли много раз к нему подходить, цепь, да, вот раз за разом, не получалось. Именно в среду получится, выпадает решение вопроса и ключ. Все в ваших руках в этот день. Поэтому не упустите. Среда – это тот день, когда все может получиться. Благодарю за внимание, рыбки. Жду вас на своих новых видео.